Я рад познакомиться с вами. Я случайно узнал... Сначала я прочитал статью, которая была опубликована на днях в интернете. И случайно увидел, что вошел на пейдж фейсбука и увидел, что есть вот такая у вас встреча. Долго крутился и в конце концов вошел. Первая проблема была, как войти в контакт с вами. Очень интересно было и... Эти, опыт, эти эксперименты, которые, в принципе, у вас, у нас, очень важно, очень важно между собой обмениваться, потому что иногда, допустим, повторить те ошибки, которые второй, кто-то уже допустил, нужно уже обучиться. Мы экспериментируем, что у нас случилось. То есть из класса А сегодняшний депутат решил выйти из... У нас получается сейчас двухпартийная система. С одной стороны, те, которые у власти э, сейчас, и вторая партия, которые, лидером которого был Саакашвили. А, нам не то не нравится, и не то не нравится. Мы думаем, что они оба вчерашние дни. И поэтому э, э, Георгий Вашац покинул э, эту партию, партию Саакашвили, и начинает, начинаем. То есть у нас хорошая ситуация. Мы сейчас, э, у нас... Мы это называем википартия то есть помните, как Британика и Википедия, да? А в чем между ними разница? Классические партии создаются, у вас должны быть звезды, вот как у Британики. Они собирают звезд, а, и на этом очень много платят, и потом начинается промоушен этих статей, которые они пишут. А как в Википедии это работает? В Википедии никаких звезд нет, это создана механика, через которую читатели становятся уже авторами. Мы используем вот эту механику, поэтому это недорого. То есть, чтобы это перевести, конвертировать в политику. Что это значит? Классическое, если вы какую-нибудь новую партию создали. Вот когда он вышел, все спрашивают, а еще кто будет с вами? А мы говорим, никто не будет. Вот те, которые подойдут. Дело в чем? То есть классически, если вы создаете партию, вам приходится или наращивать новых звезд, которые очень быстро, очень сложно, или просто покупать, покупать существующие звезды. А, беда в том, что эти звезды уже не даже э, не светят. Они мертвые звезды, как в принципе и у вас, так и у нас. 25 одно и то же. Э, в разных э, позах тоже изменяется, то, изменяется, есть в позициях. Э, э, и вместо этого, то есть вам надо купиться, а это дорого стоит. А потом надо, когда вы покупаете их, надо их промоушен. У вас инфраструктура. Вы передаете, что это мой список, ниже передаете. А им, извините, там все равно этим ребятам, если заплатят, то они будут бегать. Надо для них офисы взять, надо то есть, идти нанять людей, которые будут на фильде работать, да, на поле работать с, с гражданами. А в этой ситуации у нас получилось так. Мы объявили правильно, мы говорим, что у нас нет списка. У нас есть принципы. Это право центрическая партия, то есть от центра права. Свобода личности, свобода рынка, свобода этого государства. То есть ну, абсолютно труизма ничего конкретики, да, потому что, почему? Мы взяли модель американской партии, где нету структуры, нету идеологии. Вы знаете, кто-нибудь из вас знает, кто сейчас, например, глава американской республиканской партии, демократической? Конечно, никто не знает, потому что это пост не политический. Наше законодательство дает возможность, грузинское законодательство дает возможность, то есть оно очень либеральное и дает как у вас не структурировано. То есть дает возможность свободно. Поэтому мы просто все политические функции от органов убрали. Есть как бы комитет. Одну секунду. У них в законе о партии нет позиции отношения регламентирования устава. Что надо, чтобы было в устава? У нас в законе о политических партиях есть регламентация, что надо, чтобы было предусмотрено уставу партии. В Грузии нет таких положений. То есть, так нельзя... Там у вас, например, проблема. У нас, например, у вас проблема такая, что в региональное представительство даже. Надо войсковую тренуваю комиссию, три человека, надо войскового полицейта. Ну, вот только это. А есть. здесь не надо. То есть там эти вещи написаны, но там дается очень большая свобода. Поэтому просто отняли, и у нас есть комитеты. Суть в чем? Зачем, зачем нам какой-нибудь политический совет, полит, как называется, политкомитет или что-то наподобие этого? Если э, решение э, на уровне парламента, там у тебя есть представительство, то они решают. Мы же э, их выбр выбрали, еще народ дал легитимизацию. А зачем еще кого-то аппаратчика, чтобы э, он там э, начал свои... Э, э, если он такой хороший пусть он будет в парламенте, если у вас нет представительства на уровне парламента, то есть ваши, э, ваши э, заявления никому не интересно на уровне. Э, ну, на таком уровне. Если у вас есть представительство на уровне, например, городского совета, то они принимают решения. То есть это у нас не прямая демократия. В чем проблема прямой демократии? Вы сами понимаете, если голосовать это мы уже увидели во время голландского референдума, да? если будет голосование по поводу... Для нас мы считаем, что политики это не просто рупоры. Они принимают как врачи, они принимают какую-то ответственность, но за это ответственность, за это доверие, они должны делать такие вещи, которые иногда не совсем приятно народу. То есть это наша философия, поэтому прямая демократия. Это раз. А вторая. Прямая демократия невозможно, я даже хотел, я же сказал, у нас есть возможность выйти несколькими фракциями. Я думал, создать одну из маленьких фракций, которая будет в нашем внутреннем праймере участвовать. Это называется гражданская платформа Новая Грузия. То есть там участвовать через интернет, собрать людей. Но в чем суть? В чем проблема? Голосование же закрытое. И я не могу понять, кто за меня голосовал. То есть я не могу спросить напрямую, потому что может кто-то лезет другой, который не голосовал. То есть, я представитель, или кто-то депутат, представитель закрытой группы, а не открытой группы. Чем, э, еще э, новаться то есть например у нас финансирование очень маленькое получилось почему траты э, то есть почему потому что из-за того что они сами выдвиженцы у нас по Грузии только один только Тбилиси офис который за которого платят пока почему потому что все они кандидаты сами себе выдвиженцы да и они э, это их не офис если не дома и это не франшиза это мы смотрите э, в принципе, это похоже, вот об этом мы много думали. Это может бренд, который дает... Партия кооператив. Не совсем... Самый. Это как бы... Мы еще не знаем, что это что. Я называю его Википедия, Википартия, по сути. То есть получается, что не надо уже покупать этих звезд. Не надо тратиться на их промоушен, потому что они себя промоушен сами делают. Сейчас у нас главная проблема, что денег не хватает на рекламу. Мы не квалифицированные партии, поэтому в Грузии для квалифицированных партий бесплатная реклама. Поэтому другая а, часть уже рекламы коммерческая стала в два раза дороже. Объясни, объясни что такое квалифицированная партия. квалифицированная партия, партия, которая на последних выборах по, ну, попала или в парламент. То есть это, за, э, статус зависит от того, какой у вас успех был на выборах. То есть какой процент получила партия. И, и, и от этого зависят многие преференции, в том числе финансовая поддержка, то есть из бюджета. У, Пар... у нас тоже есть закон о финансировании партии, и соответственно сколько партия набрала голосов, она получает компенсацию из бюджета за все компании. Да. Есть изменения в закон, который предлагается, чтобы партия, которая набрала минимум 2% финансировалась из госбюджета. Соответственно партия, скажем, новоянская позиция, которая набрала столько-то процентов, 2% на 2014 году, вы сюда сбросите, которая набрала в 2014 году 2%, может претендовать в пересчете на 12 миллионов гривен. 12 миллионов гривен в год содержать партию очень хороший куш. И за 2% можно ввязаться в драку, можно, конечно, содержать партию. И в принципе 12 организаций по миллиону гривен в год выиграть, областную организацию, это как деньги. Да. У, у них, у, них, есть материальная и нематериальная стимуляция для партий. У них партии, которые пошли в квалификационный отбор, получают бесплатную возможность рекламироваться. То есть время не только в избирательный период, а на все время. Они получают бесплатные горды на площадях, которые принадлежат театральным общинам. И ряд других преференций не финансового, не бюджетного характера. Это, это это плюс того, чего у нас нет и чего, кстати, нет и многих европейских и, и других стран. А, в принципе, главное. Завтра подключается презентация. По типу значит еще. Э... Подібних проєктів, як в Грузії, є і в Молдові, і в Румунії, і в Угорщині, і зараз Словаччині. І е, теж як партія, як вікі -партія. Е, В більшості своїх це партія зараз стартапи, тобто вони ще не мають певного реального успіху. Е, але е, той заділ, який вже зроблений, по охопленню, по інтересу до цих партій, по кількості переглядів постів, по кількості залучених в соціальних мережах групи цих політичних партій, вказано те, що. Принаймні, якщо вибори в місцевій ради відбудуться, місцеві верні влади відбудуться зараз, то ці партії вони прохідні місцеві верної влади. Сподіваюся, що в наших близівської також буде така історія успіху. І вони вищепіли, тому що вибори у них 8 жовтня. Часу достатньо мало для їхнього стартапу. Можна немножко